Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя, друзья. Мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня, друзья, у нас с вами 30 января. Сегодня у нас с вами вторник. Обращаем ваше внимание, что сегодня волшебный день. Обязательно наденьте одежду этих цветов. Если нет, тогда завяжите ниточку на запястье своей руки. Какие цвета и почему сегодня день волшебный, что нас вообще сегодня ожидает, друзья. Далее все более подробно в этом видео. Итак, друзья, сегодня у нас с вами убывающая луна. Сегодня у нас с вами 19-е лунные сутки. Обращаем ваше внимание, что луна у нас сегодня с вами в знаке зодиака Дева до 11 часов 4 минут по Москве. Ну а далее переходит в знак зодиака Весы. И вы знаете, сегодняшний день будет достаточно интересным и вносить некоторые изменения в нашу жизнь. Да, убывающая луна, и, конечно же, она влияет на настроение каждого человека, а также может и вызвать некоторые у кого-то неприятности и у кого-то опасности. Поэтому очень важно, чтобы вы сегодня проживали этот день в балансе, в гармонии во многих аспектах вашей жизни. Очень важно понимать и осознавать, что этот день будет благоприятным для урегулирования конфликтов и поиска компромиссов. Но стоит помнить, что ввиду того, что у нас с вами убывающая луна, вы можете сегодня быть легкомысленными и даже иметь тенденцию к излишней обидчивости. Поэтому при общении с людьми вам нужно быть сегодня внимательными, быть сдержанными для того, чтобы избежать каких-либо разногласий и недоразумений. Кроме того, обращайте внимание сегодня на те эмоции, которые будут идти от вас, потому что именно эмоции, именно ваше невозможно это непонимание той или иной проблемы, вы тем самым можете вернуться к каким-то старым своим проблемам. Поэтому сегодня очень важно найти виток для своего нового развития. Избавляйтесь от старых проблем. Да, это сложно, надо сделать за один день, но помните о том, что как только вы принимаете решение, что вы больше не будете общаться с этими людьми, что вы больше не будете так поступать, что вы больше не будете подписывать, например, те или иные документы, вы не будете помогать кому-либо, кто вас каждый раз, например, обманывает или что-либо делает не очень хорошее, или, возможно, у вас есть проблематичные отношения. На это все вам стоит обращать внимание. Кроме того, луна в знаке зодиака Весы подталкивает людей к быстрым и, к сожалению, необдуманным решениям. А когда вы необдуманно принимаете решения, то эти решения могут быть, как вы знаете, ошибочными. Поэтому, если вас что-то смущает сегодня, и вам не хватает знаний, то лучше остановитесь, не спешите, потому что ни к чему хорошему это не приведет. Кроме того, обращаем ваше внимание, убывающая луна, и некоторые люди уже ощущают энергию убывающей луны. Но ваша задача жить в гармонии с самим собой, жить в равновесии и в понимании того, что все прекрасно, все чудесно. Кроме того, старайтесь сегодня находить компромиссы в отношениях, искать справедливость, насколько это возможно. И, конечно же, сегодня очень важно, чтобы вы стремились к гармонии во всех сферах вашей жизни. Никто, кроме вас, этим не будет заниматься. Обращаем на это ваше внимание. У некоторых людей сегодня будет какая-то неуверенность в себе, непонимание, апатия будет, особенно в принятии тех или иных решений. Поэтому будьте сегодня осторожными, будьте внимательными, особенно всего того, что касается партнерских отношений и касается бизнеса и деловых сделок. Кроме того, обращаем ваше внимание
вам сегодня нужно время от времени смотреть на часы, на время. Почему? Потому что в какие-то моменты сегодня время будет ускоряться, а в какие-то моменты время будет замедляться. И вы будете думать, что вы или куда-то опоздали, или наоборот, не успеваете. Вот ваша задача сегодня стараться быть в гармонии с самим собой. Как только вы это достигаете, и, соответственно, вы постепенно начинаете видеть все под другим углом. Это очень иногда сложно, но помните о том, что если вы стали на путь развития, на путь самосовершенствования в вашей жизни, обязательно все получится. Возможно, не сразу, но помните о том, что у каждого человека он развивается и может привнести в свою жизнь те или иные моменты. Что же касательно здоровья на этот день по лунному календарю, то обращаем ваше внимание, что Луна у нас с вами зодиака Весы, хоть и Луна убывающая, но будет достаточно хорошо влиять Луна на нашу энергетику и будет сказываться на нашем здоровье и благополучии. Поэтому сегодня старайтесь освобождаться от любых негативных влияний. Вы даже, возможно, это будете чувствовать на энергетическом уровне. Сегодня хорошо делать очищение и регенерацию своего организма. Кроме того, сегодня прекрасный и чудесный день для того, чтобы избавляться от каких-то вредных привычек. Подумайте о том, как вы можете снять стресс. Возможно, у вас какая-то напряженность, непонимание, незнание. Вы должны понимать и то, что вы все можете сами сделать. Только на все иногда нужно время. Кроме того, у нас Луна убывающая в знаке зодиака Весы, а это знак зодиака, который, знаете, нас заставляет находить гармонию и равновесие в нашей жизни. При этом, даже если человек не хочет на это видеть, все равно появляются знаки, появляются подсказки, появляются те или иные события, которые нам подсказывают, что нам нужно меняться. Кроме того, сегодня очень важно, чтобы вы находили баланс между работой и отдыхом, между физическим своим состоянием и эмоциональным состоянием. Поэтому старайтесь, вот недаром сегодня знак зодиака Весы, во всем ищите баланс. Это очень сложно, но вы должны понимать и то, что в космосе, во Вселенной всегда есть во всем баланс. Этот человек может говорить о том, что ой, этого не хватает или этого нет. Во Вселенной, на нашей планете во всем есть баланс. Если подойти глобально, то вы увидите, что на планете, куда бы вы ни коснулись, всегда все чудесно. Да, то те ситуации, которые происходят, это созданы, к сожалению, искусственно. Вот самая простая ситуация. На нашей планете очень много плодородных почв, но в то же время вспоминаем детей Африки. Если бы не было вот того, что сейчас происходит, то и мир бы находился в гармонии, мир бы находился в понимании, в любви, то весь мир спокойно можно было бы, что он не будет, да, голодным, и все будут жить в изобилии и в достатке. Вспоминайте даже Библию Иисуса Христа, который смог несколькими рыбинками и несколько хлебцами накормить энное количество людей. И так и в мире. Только многие, знаете, как вот находят эту жилу и считают, что только ихняя. Но Вселенная, она всегда в балансе. И рано или поздно вот те события, которые сейчас происходят, вы уже сами это видите. Вы это кто-то замечает, кто-то, возможно, читает, кто-то на энергетическом уровне чувствует, кто-то ничего не чувствует, это тоже нормально. Просто вы на данном этапе спите, и, знаете, вот вы пока сами себя не разбудите, никто другой вас не разбудит. Но вот смотрите, вы смотрите уже наше видео, это говорит о том, что вы уже пытаетесь, то есть вас Вселенная, вас высшие силы, ваш ангел-хранитель пытается направить на путь истинный. Поэтому ваша задача вот просто слушать. Даже если вы не понимаете, о чем речь, вот бывает так, что мы говорим какие-то вещи, и прямо в комментариях видим, что люди не понимают. И знаете, это неспроста. Это не потому, что человек там бестолковый, или он что-то не разбирается и так далее. Нет, просто информация закрыта, и человек прямо вот не слышит. Не слышит, и все. И вы ничего не можете с этим поделать. А потом раз, приходит момент, и вы вспоминаете: стоп, я же это слышала где-то, и это говорилось, но я не поняла, да, о чем идет речь. Поэтому
не переживайте, если что-то вы не понимаете, просто слушайте и всему, знаете, как вы как губка накапливаете информацию, принимаете, потом в один момент бац, и происходят определенные события, и вы уже по-другому начинаете видеть, чувствовать и так далее. Поэтому не расстраивайтесь, если мы что-то говорим, а вы не понимаете. Главное постепенно, каждый день, шаг за шагом двигаться к своим целям и к своим задачам. Не будьте пассивными людьми. Также обращаем ваше внимание, что сегодня очень важно, чтобы вы обращали внимание на свои эмоции, на свою интуицию, потому что именно это поможет, возможно, вам открыть какие-то новые способности в себе. Вы сможете развить свою интуицию. И очень важно сегодня работать над эмоциональной сферой. Это очень сложно иногда, но, вы знаете, без этого никуда. Что же касательно лунного календаря денег, обращаем ваше внимание, что сегодня, ввиду того, что знак зодиака Весы, это говорит о том, что нам нужно пересматривать свой личный бюджет, пересматривать свою доходную и расходную часть и искать баланс с деньгами. Иногда это очень сложно. Почему? Потому что, как правило, в жизни многих людей расходная часть больше намного, чем доходная часть. Поэтому вы вот именно в этот день должны постараться гармонизировать эти моменты. Это очень сложно, но без этого, к сожалению, никуда. Обращаем на это ваше внимание. Подумайте о том, как вы можете убрать или избавиться от каких-то ненужных расходов и, возможно, как-то рационально использовать деньги в своей жизни. Ну, например, вы любите каждый день покупать где-то в кафешке, например, какой-то вкусный чай. Но ведь вы сами можете купить упаковку, сами делать, купить себе красивый термос и каждый день пить чай уже с этого термоса. Да, нужно встать немножечко пораньше, возможно, но таким образом вы можете уже намного сэкономить. И вы знаете, вот все в этом вы должны понимать и осознавать, что все зависит только от вас и от того, что вы хотите. Теперь давайте посмотрим, что нам говорят сегодня карты Таро на этот день, 30 января. Итак, первая карта, которая выпала на этот день, друзья, это влюбленная. Это говорит о том, что нам нужно начинать отношения. Это может касаться и отношений, связанных с работой, с личными отношениями. И если у вас уже есть отношения, старайтесь их укрепить. Очень важно. Кроме того, сегодня очень важно, чтобы вы со своим партнером общались и старались именно найти вот то, что для вас важно и нужно. Следующая карта, которая выпала на этот день, 30 января, друзья, это колесница, которая нам обещает удачу и прогресс в достижении наших целей. Поэтому этот день будет идеальным для того, чтобы развивать текущие проекты. Конечно, понадобится ваше упорство, мотивация, не забывайте о уверенности в себе и в своих силах. И это все поможет значительно вам и в карьере, и в личной жизни. Ну и третья карта, которая выпала нам сегодня на 30 января, друзья, это Верховная Жрица, которая говорит о том, что у нас должно быть мудрость и интуиция. Смотрите, вот не зря мы с самого начала сегодня проговариваем интуиция, мудрость, баланс, и даже карты Таро про это нам говорят. И очень важно, чтобы вы прислушивались к себе, своему голосу, доверяли себе, для того, чтобы вы могли принимать правильные решения. Также обращаем ваше внимание, что сам по себе день достаточно будет яркий, он будет волнующий, он будет иметь какие-то новые возможности, новые открытия. И чтобы вы их увидели, вам нужно немножечко по-другому посмотреть на свое окружение, посмотреть то, как вы живете, то, что вы делаете. У каждого это будет по-своему, но, друзья, это все возможно и все это реально. Далее давайте посмотрим, что нам говорит Архангел Михаил на этот день, 30 января. Итак, Архангел Михаил, друзья, нам говорит о том, что мы должны
найти ключ к гармонии и благополучию в нашей жизни. Через что это сегодня может прийти? Через какое-то доброе дело, которое совершено вами. При этом это может дело доброе, благотворительность, может быть какая-то помощь, кому-то поддержка было совершено не обязательно сегодня, но ранее. Но именно сегодня вам придет осознание и понимание тех или иных моментов в вашей жизни. Также сегодня очень важно, чтобы у вас была искренность и честность, в первую очередь по отношению к себе. И вот это те качества, которые стоит всегда придерживаться. Помните о том, что истина помогает нам и приносит нам внутренний покой. Поэтому верьте в себя и не бойтесь, кстати, высказывать свои мнения, даже если оно противоречит общепринятым стереотипам. Также подумайте о том, чтобы сегодня заняться своим каким-то обучением, саморазвитием. Это не обязательно должно быть книжка, где вы читаете от сих до сих. Это может быть и, например, какие-то курсы, тренинги, семинары, возможно, просто видео, которые вы смотрите и которые, возможно, сегодня вам помогут в жизни. Друзья, и последнее, что хотели сказать касательно практики, которую вам рекомендуем сегодня делать. Итак, наденьте одежду следующих цветов. Это следующие цвета, друзья, это белый, это желтый, это зеленый и это синий. Вот это те цвета, которые сегодня вам помогут привлечь достаток в вашу жизнь. Если у вас таких цветов нету, возьмите, завяжите на запястье левой руки такую ниточку в таком цвете. И приносите весь день. Но ее не надо не разрывать, не разрезать, она сама уйдет. Это говорит о том, что Вселенная приняла ваш посыл, и она старается его реализовать, при этом, возможно, даже в самое ближайшее время. Друзья, прямо сейчас в комментариях напишите: «Я источник вдохновения и радости в своей жизни. Я привлекаю все самое лучшее». Это очень важно. Давайте вместе с вами активируем такие волшебные слова. Также, друзья, ставьте лайк этому видео. Кто спрашивал, как можно нас поддержать, донатить, друзья, ссылка есть в описании к этому видео. Нажимайте, любая сумма нам, друзья, будет очень приятно. Прямо сейчас на экране, друзья, вы видите два всплывающих окна. Это следующие рекомендованные видео для вас. Нажимайте на то видео, которое вам на интуитивном уровне понравилось больше, и смотрите. Всех вам мыслимых и немыслимых благ. Услышимся с вами уже буквально в следующем видео.